Ребят, всем привет. Как говорят еще в детстве, о вкусах не спорят. Но есть понятие вкуса, есть понятие выбора. И выбор у человека он каждый. У каждого он свой. Бывает, люди в плюс 15 кричат: жара, умираю, не могу, погибаю. У нас сейчас на улице минус 10. Честно, я не знаю, я бы в Африке бегал в плюс 50 всю жизнь с фиговым листком на заднице. Как жить в холодильнике, я не знаю. А главное, зачем.